родилась в городе, где началась Великая Октябрьская революция. Москва в своем одиночестве, она наполняла весь мир своим вниманием. Вот это будущее время, оно настает! У нас здесь делается все более хорошо! Хлеба и культурных удобств образуется громадное количество! Все равно Москва не будет мне верна. И не сможет она променять весь шум жизни на шепот одного человека. Я отвергаю ее как женщину, как любовь. В лучшем случае я буду преклоняться перед атомной пылью и перед электроном! Лиза была верна ему и счастлива. Москва Ивановна Чеснова.